Электрокамин паровой. Вот нам включили на складе, показывает работу. Ну, ждем, когда нагреется вода. Воду залили. Вода заливается автоматически. Вот кнопка пуска. И потом будет пульт. Здесь вот в целлофанке с одной и с другой стороны завернуты лежат заглушки по бокам. Вот здесь вот сюда ставится заглушка. Это откручивается, эта целлофанка, и ставится заглушка. Ну вот так вот он горит, целый, не царапанный. Бока все целенькие. Ну что там плохо видно? Ну, ждем сейчас, когда запарит. Воды много, поэтому нагреваться подольше ей придется. Красота. Инструкция есть, предупреждение тоже в наличии, гарантийной коробки. Так что все документы на месте. Ждем. Сливаем воду сейчас. Вот ставили шланчик, нажимает, и держать нужно эти две кнопки, пока не сольется вся вода. А вот так сейчас скажите, покажет, как заливается. Вот так вот сюда переставляется на другую кнопочку, и вот тут заливается вода. Видите, держать не надо ничего. Все, прекрасно. Спасибо большое. Отправка транспортной компании ПЭК. Ящик упакованный, без повреждения. Здесь упакуют в жесткую оберложку. Сегодня 18 марта. Электрокамин. Санкт-Петербург. Бытовая, можно написать, техника. Жесткую обязательно, и указать, что стекло. Ну вот такие вот. Сейчас производят замеры. Замерят, упакуют жесткую, и сегодня будет отправлено